Всем по привету, мои дорогие зрители и подписчики. С вами, как всегда, Сладкоежка. Сегодня у нас реакция на Ванту, реакция на новый видос. Называется он, короче говоря, «Выживание в лесу». Дорогие мои зрители и подписчики, не знаю, как они будут выживать, сколько они будут выживать. Но, в принципе, я никогда ни разу в жизни не выживал в лесу, поэтому я даже не знаю, как это. И вообще, Рома и Серега молодцы, что придумывают и придумывают идеи для офигенских видосов. Надеюсь, этот видос будет топовым, как всегда, поэтому приятного просмотра. Поехали! Короче говоря, выживание в лесу. Сегодня я проснулся в своем старом доме, в своей старой комнатке и сразу же поднялся на ноги. У меня есть здесь очень В важная смысле, а почему в старом доме? задача. Сгонять в баньку попариться. А то в Москве я уже запарился. Надо растопить. Нормально. Топоров. Надровил тополеном паролов. Надо найти чем разжечь. Пошел искать свой диплом. Но нашел какую-то макулатуру. То, что надо. Стал закидывать в печь. Нашел на Так может это порванный диплом? что прилечь. Среди кусков ненужной бумаги увидел то, что зацепило мой взгляд. Это была карта. Карта леса. Какие-то подстертые метки и много тропинок. Ничего себе, поляна ромашек, камни-близнецы, болото южное, первый берег, левый берег, одинокая сосна, ничего себе, вот эта карта. Сверху была написана карта зарытого клада. Это что такое? Почему я не сжег это раньше? Она же прекрасно будет гореть. Я разжег печь и тут увидел на обратной стороне Я думал, он сейчас возьмет эту карту и пойдет клад искать, но ладно. карты какие-то надписи. Тут же достал ее и стал читать. Серега, я Тю, ё-моё, так зачем было бросать? твой прадед. Не знал, что этот клочок бумаги мой прадед. На этой карте указано, где зарыт самый Это ж настоящий записка. клад. Найди его по меткам на карте и откопай. Тебя это Ё-моё, а карта-то уже сгорела. удивит. Чего, блин? Я снова посмотрел на карту. Какая же она сложная. Нет, он ее, в смысле, он ее обратно достал? Ничего себе. Но интерес взял надо мной верх. Я переоделся, взял лопату и отправился в путь. Благо лес находится рядом с моим домом. Так, судя по карте, мне надо пройти прямо 200 метров. Прошел 2 метра. Снова сверился с моим домом. Так, судя по карте, мне надо пройти прямо 200 метров. Прошел 2 метра. Снова сверился с картой. Ага, осталось всего 198 метров. Каждый метр Сверяться с чекает картой почаще. карту. Прошел 20 километров. Стал вспоминать, что я тут делаю. Да, сверяюсь с картой. Судя по всему, я сбился с пути и вдобавок к этому немного устал. Надо сделать привал. Ё-моё. Привалился к дереву. Хочу есть. Поискал что-нибудь съедобное. Пожевал кору. Чесал бобру. Голод никуда не делся. Решил поймать немного. Ой, боже, вот это меня жестко рассмешило. Посмотрите на его лицо, ребят. Дичи. Заточил лопату и начал охотиться. Спустя пару часов я хладнокровно убил время. Ладно, поем позже. Судя по карте, у меня была задолженность. Тем временем я уже нашел Блин, место, это где лайкос зарыт клад. сразу, Приступил ребят. копать. Получается, я своего рода копатыч. Земля летела во Да, все стороны. Копатыч. Я раскопал уже достаточно большую яму, и лопата наткнулась на что-то жесткое. Жесткий диск. А уже после него я достал из ямы Я небольшую думал, шкатулку. клад. Повертел в руках. Она была закрыта. Я попробовал открыть лопатой. Ничего не вышло. Я ударил лопатой. В смысле не получилось открыть шкатулку лопатой? Жал лопатой, подкидывал лопатой. Толку ноль. Надо вернуться домой и открыть шкатулку там. А где у меня дом? Пошел наугад, но не угадал. Так, вернусь на исходную И в этом заключается выживание в лесу? Капец. Надо было назвать, короче говоря, пошел за кладом. точку, чтобы посмотреть по карте. Но то место я уже найти не смог. Все, я заблудился. Что делают люди, когда заблуждаются? Да, обычно продолжают со мной спорить. Но теперь мне придется здесь выживать. Ага, Слышал какие-то звуки то есть из еще глубины будет леса. выживание. Кто-то быстро приближался ко мне. Но это был всего лишь бегун. А вот уже за ним гнался настоящий волк. Вот же задница. Я помчался вглубь леса. Чтобы Йо. бежать быстрее, выкинул лопату. Телефон, карту Вот это клада, да. мешок шпаклевки. Увидел дерево. Мешок Забирался на него. шпаклевки. Уже С откуда там мешок шпаклевки взялся? Капец, Серега, ты чё, когда и шел в лес, с собой шпаклевку взял? Чё ты шпаклевать собрался? Посмотрите на его лицо, ребят. Капец, там какая-то гуанна бежит, походу. совсем рядом, но до меня он уже не достанет. Я показывал ему кукиш и ржал. Но прошло пару часов, и мне надоело это занятие. На улице начинало темнеть. Волк верно ждал меня у спуска. Надо отогнать его. Ну Я чё за отломил кусок волк? ветки и кинул в волка. Ему было пофиг. Я сказал, брат брата есть не будет, а кто ест брата, поступает не по-братски, а уф. Волк опустил морду и ушел. Я убедился в своей Ничего себе. Вот это, конечно, заклинание.
безопасности и слез с дерева. Поблагодарил его и пошел искать место для ночлега. Вскоре увидел удобную кровать. Наверняка это ловушка волка. Я сложил из палочек на земле план своего будущего 4-этажного шалаша. Вызвал строителей. Чё? Они сказали, что сделают все четко по моему плану. Через пару часов моя вилла была готова. Как-то немного иначе я себе это представлял. Я сказал, что в моем плане было совсем по-другому. Посмотрел на него. Он был весь разрушен и занесен листвой. Мой шалаш был разрушен и занесен листвой. Что ж, Капец. придраться не к чему. Рабочие тут же ушли. На улице полностью стемнело, и я занялся поиском пропитания, потому что уже дико хотел есть. Порылся в рюкзаке и нашел в нем второй рюкзак. В нем лежали сосиски, картошечка, пельмешки и хлеб. Не идеально, конечно, но идеально. Не, ну в принципе прикольно, слушайте, пельмешечки, сосисочки, хлебчик. Можно в принципе на костре сварить пельмени. Я ударил камнем о камень и в итоге развел костер. Было несложно развести его на костре. Я подкинул В смысле, ребята, вот пожалуйста напишите в комментарии, этот способ вообще работает, то есть если камень об камень, можно разжечь вообще огонь? палки. Вы спросите, чьи палки? Ёлки-палки. Спустя пару минут я уже жарил еду на Ёлки-палки. костре. Пахло очень приятно. Не зря я взял с собой эти духи. Еда была готова. Я был готов есть еду. Поел пельмешки и картошечку. Откусил сосисочку. Мои вкусовые сосочки были в полнейшем экстазе. Сосочки? Чё? Так вкусно я давно Ладно. не питался. Теперь надо попить. Говорят, в березах есть сок. Достал трубочку и воткнул ее в березу. Попил, высосал все до последней капли. Попытался уснуть у костра. Но ветка в боку и сучок подо мной никак не давали мне этого сделать. Может, снова попытаться открыть эту шкатулку? Как вдруг неожиданно усилился ветер. Деревья начало шатать, и мне стало как-то не по себе. Прогремел гром, и внезапно шкатулка Ё-моё, а костер, сейчас жопа будет, сейчас пожар будет. Кстати, ребят, никто не задумался, вот мне одному интересно, что в этой шкатулке? распахнулась сама по себе. Я нереально перепугался. Чё за жесть? Внутри шкатулки лежал клочок бумаги с текстом. Я прочитал его и замер от ужаса. Не возвращайся домой, он проклят. А чё проклят? Чё за шкатулка тогда? Кто ее вообще там поставил? Неужели дедушка захотел проклять своего внука? Что сейчас будет, ребята? Серег! Ё-моё. Короче говоря, продолжение следует. О, вот это мне нравится. Вот это мне нравится. Продолжение следует. Я люблю. Все, ребят, будем ждать вторую часть. Друзья, продолжение этого ролика выйдет уже в ближайшее время. А чтобы увидеть его самыми первыми, подписывайтесь на наш телеграм-канал. Там все наши ролики выходят на 2 часа раньше, чем на Надо подписаться. ютубе. Ну а если вам понравилось это видео, обязательно поставьте лайк и посмотрите здесь предыдущие ролики. Спасибо за просмотр и ждем Да, концовочка, конечно, офигенная. здесь. Кто здесь? Я здесь. Дорогие мои зрители и подписчики, что я вам хочу сказать насчет данного видеоролика. Как обычно, видеоролик получился офигенный, было интересно, было, конечно, очень жестко в плане той шкатулки. Я офигел, я думал, там какой-то, ну, какой-то будет, либо там, может, квест какой-то, да, вот, либо там какой-то подарок, но, в принципе, ну, прокляли дом, то есть написано «Дом проклят». Интересно, что будет дальше происходить, поэтому с нетерпением жду вторую часть. А вам, ребята, огромное спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите свои зачетные комментарии. Также не забываем писать мнение насчет моей реакции и, естественно, мнение насчет этого выживания в лесу. И что будет дальше? Вот мне интересно, что будет дальше. Поэтому ожидайте вместе со мной вторую часть. С вами был Сладкоежка. Всем удачи и всем пока-пока.